Всем доброго времени суток, ребята. Мы снимаем игру и играем с ней онлайн с моим братом и сестрой. Поэтому, что это за игра, узнаете вы позже. Я напишу в описании. Да, сейчас будильник заорет. Мы, короче, шумим, чтобы прибежал наш монстр, который здесь в итоге должен быть. Здесь есть есть, но нам просто. Короче, это игра для того, чтобы посмотреть, насколько она страшная. Но мы смотрим. А он был по камерам. Мы нашли его по камерам, запечатлели его. Он там, короче, был в углу, если вы видели. Пошел к нам. Я не понимаю, где он? Антон, ты где? Видите фонариком? У меня здесь есть фонарик. Ага. Чтобы вы не задавались, что это за игра, я вам потом сразу же объясню после того, как мы на нее сыграем. Чья-то кружка. Шумим. Знаете, для того, чтобы мы пошумели, нам нужно пройти такой путь просто. Фонарик не тратим. Он уже где-то. Я его не вижу, Настя. Короче, нужно нам... Видео, конечно, будет длиться недолго. Но я сейчас долбану свою сестру. За что? Это все хорошее. Ой-ой-ой, мама, нет! Это что было? Он тут, он у меня. Дура. Он схавал тебя? Нет. Убежит за мужем. А ты где? Ты на какой-то камере. А? Все, я отстал. А ты где? Короче, из-за своего брата. Да иди ты нафиг. Если кусается, нам нужно собирать здесь дротики. Настя, тебе слизняк идет. Пофиг. Нам нужно собирать здесь дротики и бинты, если вы поранились. Ну, я главное сразу под диван. Где он, Антон? У меня снимите. Снимите. У меня нечем. Бегайте. А где он? Как? У меня. А ты где? А, вот какой именно. Короче, я бегу позвать своего дружка. Не знаю, короче, Дружка, Игорька. В этой игре можно подписать любой никнейм. У меня зовут, например, здесь Мухаммед. Я не вижу его. А, все, тебя голотятся. Увидела его. Я убегаю от него. А где он? Антона собрали. Ну попроси уже, спасайте. Я пыталась, он за мной не бежал. Вот сейчас бежит за мной. Это вот такая вот фигня на 4 лапах. Мы называем его крабик. Крабик тыр-тыр. Лично я. Настя, не вижу тебя по камерам. Какой камерам? Вот. Вы не тратите фонарик? Настя, он у тебя? Да, он у меня. А я в тупик зашла. А нет, нормально. Короче, нам нужно облутать все здесь и подходить ключи. Ты нашел ключ, Антон? Да. Иди открывай тот сарай. А вот сейчас не пойму. Антон, вот тот сарай. Вот это, там где я. Ты долбый. У тебя есть патроны дробовика? Нет, у меня от пистолета. Жаль. Так, он тут сейчас буду, кстати, на будильник. Настя, лучше чекай. Тебе сейчас по-любому. О, боже мой. Я открою дверь. О, пистолет. Нашел там Да. же? А, ты открыл дверь? На, это прямо в меня. Давайте Ключ. этот. От лестницы читайте. Да, от лестницы. И ты просто ключ взял. Ключ от лестницы. Давай я буду его отвлекать, и ты будешь... А где он? Ну ладно. Орал. Ладно, продолжим во второй серии.